то, что написано, да, то, что записано. Я понимаю, что записывают люди, э, а не Бог, естественно. Когда, но тем не менее, если это говорится, что слова Господа Бога, или что это принесенное перед Богом, то интерпретировать нельзя. Поэтому, если Христос принес жертву и искупил все пяти человеческие, то за что -то люди страдают? И страдали и в его время тоже, и после того, как его жертву принесли, в тот же день гибли другие люди, и так далее, и так далее. То есть это полная ложь и обман, извините. Хотя Христос, или тот, кто называет Христом, реально этот человек, и он был, пришел как спасти от этого обмана людей, в первую очередь, Это долгая история, но, опять-таки, потому что э, человек извратил то, что он э, хотел делать, и испокамили, и, и опять-таки, э, э, единственные достоверные, сведения вот, от христианства может быть от самого Христа. Правильно? Да. Правильно, да? Так вот, могу сказать следующее, что, может, вы не знаете. Э -э, для того, том, что Христос был... Трубо кого назовем с холмом Христос, потому что другого никто не знает. Чтобы не подумать, что я говорю э -э, Он был человек очень грамотным, знал несколько языков, читал и на древнеюдейском, и, и так далее, и так далее. На арамейском, и на иудейском, и на многих других языках. И он ничего не оставил, да? А безграмотные рыбаки оставили Евангелие, и так далее, да? И главное, что появились через сто лет, после того, они уже отдали Богу душу, говорят, эти Евангелия. А вот он не написали, безграмотный человек все написал, и не один. А вот грамотный человек, который прекрасно читал, и так и по Библии это видно, что он э, первосвященнику грабил э, в синагогах, разоблачал их э, и выгонял из храма. Это факт, когда подписано. Они проделывались сами себе, понимаете? Там вот Христос Христом, оставил свои министерские э, э, записи, написанные. И знаете, кто их хранил? Тамплиеры. Что стало с тамплиерами? По, э, по соединению э, э, Римского папы забыл, и второй, кажется, был. Может, не, не беру заточку имени, не столько и дёрнул, что... Э, и Филиппа Красивого, французского короля. Орден Тамплиера был уничтожен. За, чь, за чего? Потому что Папа Римский претендовал до доминирования представления церкви, чтобы получить право контролировать светскую власть. и нужно было добиться того, чтобы правда о том, кто был Христос, исчезла. А Филипп был жадный, дурной человек, которого казна была пустая, ему нужно было, он позарился на казну Тамплиера. Но тем не менее, самое главное, не удалось. И не удалось даже под вытащить, где спрятаны рукописи Христа. И потомки Христа, как вы понимаете, у него были дети, двое, дочери и сын, между прочим, и их потомки. И один из них потомков уже в районе 2000 года. По счету, что уже пришло время, что уже пора, так сказать, людям узнать действительно правду о том, кто был Христос и что Он нес. И передал авторам, ну если не оригинал, а копии тех документов, которые хранились в тайне, и, и они сами хранились, сохранялись в тайне что они потом Христа, и документы. И была написана книга на основе этих документов под названием в 99 году «Девятнадцатый праздник по по-русски звучит «Иисус Христос языческий Бог». Эта книга вышла. У нас эта книга есть, потому что моя жена просто заказала книгу предварительную, поэтому по, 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 заказу книги пришли и дошли. Но как только книги появились в магазинах, тут же, в ближайшее время, буквально через месяц, даже меньше, их все стали отзывать, то есть э, все поступили приказ в магазины, все эти книги изъялись из продажи. Когда одна из моих студентов пыталась выйти до издателя, а издатель, издательский дом был большой, Лондон, Нью-Йорк, Сидней, то есть он крупный издательский дом. Она вышла, и нашла какой-то гемор телефон и говорит, а можно вас купить книгу? Нет, а вот, нет, нету. А старую? ну, поддерживаем, можно, тоже нет, если будет, я вам сообщу. Но как же так, почему не читать дом? Он говорит, этот издательский дом, который я говорю, Лондон, сильнее Нью-Йорк, довольно -то большой издательский дом, а подкротили, немедленно, а подкротили. А потому что авторы получили исключительные права, то это издательство было покручено, все пришло, те, кто кредиторы, забрали кстати, все себе. И он сказал владелец, бывший владельцу этого издательства, дома, что выиграли все дискетки и уничтожили. Нет, почитайте, надеюсь, что это будет, потому что э, книги все-таки попали кое-куда. У нас тоже есть книга одна такая. Но тем не менее э, факт в что те же самые книжные магазины, на полках стоят сатанистов литературы, по культу сатанистов, какие угодно. И никто их не трогает. И пальцем не а, а материалы, которые, казалось бы, должны для любого верующего быть, если он да, наиболее ценны, то есть то, что сам нес сам человек, которого он не показывается как Богу. Правильно? Лично его мнение, его восприятие Уничтожается на права О чем ты говорит? Не ясно. Вам, не знаю, вам непонятно, это ваше право иметь мнение особое. Мне четко почему это делается. Но все равно это будет и так далее и так далее. Кстати, по поводу э, потока Христа, э, если говорить о том, что э, по гибели Христа так сказать, распятие его. 2000 лет назад, то вопрос о том, каким образом гробница Марии Магдалины, то есть жены Христа, на самом деле, которая была, находится на юге фракции с часовником, которого построили в XII веке. И главное, что никогда нет ни одного сообщения о том, что ее прах переносился с места на место и так далее. Именно часовня во Франции, на юге Франции, я забыл название, э, точно, может, мол, то, что может интересно, могут точно сказать, и куда постоянно приезжают на поклонение люди, гробницы Марии Магдалины, между прочим, в которой, э, в часовне, есть статуя, где Христос держит на руки мальчика и девочку. И до сих пор все люди поклоняются И тогда я могу столько говорить, просто люди не имеют информации, им лапшу на уши мешают, и дают интерпретацию, которая выгодна, чтобы запустить руку по кругу в Понимаете, да? А люди сами считают, а зачем мне самому думать? Пускай за меня подумают. Если люди у меня, пускай за меня подумают. Так пора все начинать думать с вами, мне кажется.